Приветствую. Наступила среда, и мы в Нижнем Новгороде. Еще один памятник Козьме Минину. То есть их тут два на одной улице. И какие-то неопознанные тюки. Мы их не боимся. Отсюда открывается вот шикарный вид. Башня Кремля. Надпись 3D Russia 2018. И товарищ Чкалов, знаменитый летчик. Кстати, не только станция метро Горьковская пересекается с Питером. Здесь еще есть станция метро Чкаловская, тоже такая же, как в Петербурге. Вот. А больше всего мне понравилась станция метро Двигатели Революции. Молодцы, что не переименовали. Надо обязательно туда заехать. Ну а мы, в свою очередь, сейчас поедем как раз к метро Горьковская и дальше будем путешествовать на метро. Здесь от памятника тоже открывается симпатичный вид, в том числе с баржами. Гостиница «Россия», прямо скажем, в плачевном состоянии, вся обтянута какой-то сеточкой, чтобы куски не отваливались. Окна разбиты. Так что, если будете на Booking.com, будь здорово, если будете на Booking.com покупать места, то не в этой гостинице. Она, скорее всего, не работает, ребята. Вот идем, вот издалека вроде чуть ли не Ленин, да? Но, кажись, не Ленин. Кажись, кто другой. Фамилия вроде Сироткин, но взгляд такой волевой. Вроде как, хоть я и сирота, но характер у меня сложился. Ну вот вам такой объект еще, например. Что там? Институт инженеров водного транспорта. Ну пусть против солнца, но вы зацените их немного. Еще вот такой кадр. Кстати, можно и сфоткать. Ну вон тут такой прикол. Раньше это был подъезд, а теперь здесь какая-то коммерция сидит. Потому что вот на примере следующая такая же дверь, это просто подъезд. На московский манер здесь заклеивают номера, чтобы не могли сфоткать номер для штрафа. А машины трогать нельзя. Нижний Новгород своими холмами напоминает Москву и Киев одновременно. По узким улочкам летаешь туда-сюда, наверх-вниз. Начнем с этого дома. Вот эти рисунки на этажах говорят нам о том, что недострой этот здесь стоял много лет, десятки лет. Старые панельки. И сейчас кто-то заморочился достроить этот дом, вписался, и кто-то впишется в нем жить. Ну и через дорогу тоже интересный объект. Новая вывеска говорит нам о том, что что-то там происходит, несмотря на плачевный внешний вид. Можно почитать в интернете, что это такое. Короче говоря, производство двигателей газовых, а также котлов, что-то такое, дизельных двигателей. Ну и вот здесь еще прикольная вывеска. В Питере такого не увидишь.
Двигатель Чувашии. Отлично, что-то новенькое. Че, где делается? В Чебоксарах. Такие темы можно во дворе и в Питере встретить, честно скажу. Но здесь тоже симпатично, с учетом того, как дом выглядит. Запалил домики на горе. Очень напоминает экспофорум на Пулковских высотах в Питере. И тут тоже они на высоте. Еще очень симпатичные вот эти домики. Мне нравится, что они разноцветные, как обычно. По мосту проход явно не предусмотрен пешеходами. Но не болтается, просто так отклонился. Здесь любопытная площадочка. Непонятно для каких целей. Пока шел по мосту, пришла в голову еще одна аналогия с Петербургом. Дескать, Нижний Новгород находится на историческом месте впадения Оки в Волгу. В то же время Петербург на месте впадения Невы в Финский залив. Вообще многие большие города находятся на вот таких местах пересечения рек, своего рода транспортные узлы. Кто живет в Нижнем Новгороде, можете проследить безумство нашего проекта. Мы вышли в метро Пролетарская и поперлись в парк Швейцарии по мосту через Оку, который даже пешеходов не предусматривает. Мы за все время встретили одного велосипедиста и двух психов и рыбаков. Вот и все. В Питере тоже есть проспект Гагарина, друзья. Но там нет таких домов. Классическая олдскуловская детская площадка. Металлическая каруселька. Ракета. Ну и там дальше качели и лазалка. Здесь реализована странная ограда из шин, нанизанных на провод. Совершенно случайно в зарослях обнаружен В.И. Ленин. Никогда не бывает не кстати. Ну, вот здесь всякие лавочки, мебель, двери, керамика. И среди них подозрительный нижегородский праздник. Что это такое? Про Ленина не забываем, не забываем. Ну, он недавно вспоминал, что самовар чем-то похож на кальян. И вот они стоят рядом. Восток и север друг с другом. А вообще мы зашли в какую-то южную кафешку.
где с чаем подают вишневое варенье. Предупредили, что оно с косточками. Вот тут в заведении предлагается кальян. Ценник, конечно, чуть ли не в 3 раза дешевле. При этом заведение достаточно приличное. Билетики на автобус какие-то скучные. У нас еще такие, как в Союзе были, ленточные, с номерками счастливыми. Все хотел снять, наверное, уже не буду. Пока помню. Еще здесь есть телевизионная вышка, очень похожая на нашу питерскую, на Чапыгина 6. Я даже адрес знаю. Ой, вру. Короче, неважно, где она у нас, но они визуально очень похожи. Подсветка.